Нет, никогда моей, и ты ничьей не будешь. Так вот, что так влекло сквозь бездну грустных лет, сквозь бездну дней пустых, чье бремя не избудешь. Вот почему я, ты поклонник и поэт, сама себе закон. Летишь, летишь ты мимо, к созвездиям иным, не ведая орбит, и этот мир тебе лишь красный облак дыма, где что-то жжет, поет, тревожит и горит. Был на свете Забар, молодой цыган Лойко Забар. Вся Венгрия и Чехия, и Словакия, и все, что кругом моря, знало его. Удалый был малый, не было по тем временам деревни, в которой бы пяток другой жителей не давал Богу клятву убить Лойко. А он себе жил, и уж коли ему понравится конь, так хоть полк солдат ставь сторожить того коня, все равно Забар на нем горцевать станет. Эх, да разве он кого боялся? Да приди к нему сам сатана со всей своей свитой, так он, если б не пустил ему ножа в спину, то, наверное, крепко поругался. А что подарил бы чертям по пинку в рыла, это уж как раз. И все таборы знали его или слышали о нем. Он не любил никого, только коней. Да и то недолго, поездит, да и продаст. А деньги, кто хочешь, что ты возьми. Не было у него ничего заветного. Надо тебе его сердце, так он разорвал бы руками грудь, да тебе и отдал. Вот он какой был сокол. Наш табор кочевал в то время по Буковине. Это годов 10 назад тому было. Раз ночью весенней сидим мы, я, Данила солдат, и все другие, и Радда, Данилова дочка. Ты Нонку мою знаешь? Царица девка. Ну а Радду с ней равнять нечего. О ней словами и не скажешь. Ее красоту можно разве что на скрипке сыграть. Да и то тому, кто эту скрипку как свою душу знает. Много посушила она сердец молодецких. Ого, много! На Мораве один магнат, старый, чубатый, увидел ее и остолбенел. Сидит на коне, дрожа, как в огневице. Красив он был, как черт в праздник. Жупан шит золотом, на боку сабля. Чуть конь ногой топнет, вся камнями переливается. И голубой бархат на шапке, точно небо кусок. Глядел, глядел, да и говорит: «Эй, поцелуй, кошель денег дам». А та отвернулась, да и только. «Взгляни хоть поласковей», — сразу сбавил спеси старый магнат и бросил к ее ногам кошель. Большой такой кошель, брат, увесистый. А она, будто невзначай, пнула его ногой в грязь, да и только. Ускакал барин, а на другой день снова явился. «Кто ее отец?» — громом гремит по табору. «Данила вышел. Продай, дочь, что хочешь, возьми». «Так это только паны продают все, от своих свиней до совести, а я с кошутом воевал и ничем не торгую». Взревел было тот, да и за саблю, а кто-то из нас сунул зажженный труд в ухо коню, он и унес молодца. А мы снялись и пошли. День идем, два, смотрим, догнал. «Эй, вы!» — говорит. «Перед Богом и вами совесть моя чиста. Отдайте мне девку в жены, все поделю с вами, богат я сильно». «Что ж, дочь, тебе ответ держать», — Данила сказал. «Кабы орлица в гнездо к ворону по своей воле вошла, чем бы она стала?» Засмеялись тут все, и Данила вместе с нами. «Что ж, господарь, не идет дело. Голубок ищи, те податливей». «Куда вы идете?» «На край света, барин». «Зачем?» «Чтоб дойти
и вернуться. Да что вы за люди такие, что вам надо? А ничего, барин, ничего, кроме дороги. Андалега, друга знаны, ман пирани жугарнаны, люли пабай мечинава, хоп-хоп-хоп, ек ваш туке, ек ваш манге, хоп-хоп-хоп, тай да-ра-да-да, да-ра-да, хоп-хоп-хоп, ек ваш туке, ек ваш манге, хоп-хоп-хоп. И тот господарь схватил шапку, бросил ее оземь и поскакал так, что земля задрожала. Вот она какова была, рада сокол.